Persona. Мой муж, Ковтун Владимир Николаевич, в, октябре, в сентябре 2008 года ему в Киеве был выставлен диагноз ЦР вестибулярная локализация. Было назначено лечение. Он прошел два курса лучевой терапии, но через год снова рецидив заболевания и его прооперировали. Была назначена операция там же в институте онкологии в Киеве, его прооперировали. И там же нам больные дали газетку, рабочую газету, в которой мы прочитали о методе лечения Гайка Саркисовича Авакена. Также после операции он начал принимать это лечение. Сейчас он уже принимает третий курс лечения. Буквально недели две назад он вернулся с Киева, где им, ему проходил компьютерную томограмму, УЗИ. В общем, состояние намного лучше. Я боюсь что-то говорить, но, в общем, он совсем стал другим человеком. Он посвежел, поправился, он работает.